Итак, пришло время замены свечей. Renault Laguna 3 получается. Чтобы заменить свечи, нам нужно снять эту крышку коллектора, свечи под крышкой. Для этого у нас тут 5 болтов с этой стороны на 10. Нужно снять дроссельную. И вот здесь, вот. Сейчас, вот. Видно, да? Уже открученный болт. С одной стороны под дроссельной крепежный болт. И здесь вот с другой стороны крепежный болт. Итак, сейчас будем, получается, снимать саму крышку. Вроде бы все открутили, все, что надо. Крышку коллектора сняли. И вот мы, получается, добрались до наших свечей. Куча всего подсоединяли. Вот наши катушки 4. В данном случае нам нужно менять вторую. Вот так вот. Сейчас будем менять свечи, катушки. Следующим нашим отсоединяем фишки. Снимаем наши катушки. Здесь можно увидеть, что именно во второй тут именно масло. Вот можно спокойно увидеть, что именно во второй свече масло. Сука. Она не сгорает, да. Масло, оно сюда в третью. Ну, а третья нормальная тоже. Вот проблемная наша вторая была катушка. Мы ее... Итак, вот. У нас была проблемная наша вторая катушка. И вот смотрим. В первой свече сухо. Вот наша вторая залитая. Почистим сейчас. Третья сухая, четвертая сухая. Из-за этого было маленькое троение двигателя. Итак, при помощи головки на 14 вот такого чудесного вороточка мы откручиваем наши свечи. Свеча. Вот такая свеча. Заслана? Ну, нет. Все, получается, свечи поменяли. Катушечка бошевская. Видно, тут она одна такая новенькая стоит. Те какие-то французские, а это бошевская, немецкая будет летать. И все. И вот получается у нас такая крышка. И сейчас мы ее будем менять. Последний этап, уже все подевали. Крышку кинули, все этот. Все, зашибись. Дроссельную одели, все подсоединяли. Молодцы, короче, все. Вот так вот. Клуб юных механиков, так бы так сказать.